Шоу-бизнес, искусство, артисты. В других каких-то далеких странах артистам помогает государство, так как их власти справедливо считают, что в критические тяжелые периоды сохранить оптимизм и разум могут только культура и искусство. Безусловно, некоторые представители российского шоу-бизнеса далеки от понятия человек культуры или создатель искусства. Но, тем не менее, если ничего не будет происходить на сцене, в концертных турах, то человечество очень быстро скатится к Владимирскому централу на всех носителях, включая кассетные магнитофоны. Артисты либо куда-то денутся, либо будут стоить как авианосец. Я говорю о живых поющих артистах, а не о любимцах власти, завсегдатаев всех дней городов, за деньги налогоплательщиков, кстати. У любимцев власти все нормально. У поющих живьем не очень. Поющие живьем не смогут выступать, потому что предлагающаяся шахматная рассадка зрителей в зале убьет экономику концерта, либо разорит зрителей. И омский перформанс в ответ на московскую изоляцию закономерен. Артисты собрали помощь нуждающимся. Я хочу обратиться не к властям, а к зрителям. Друзья, когда закончится вся эта история с самоизоляцией, пожалуйста, приглашайте артистов для выступлений. По-другому им не выжить. Пусть у вас самая простая площадка, без наворотов, без огромных экранов. Небольшой зал, скромная сцена. Пригласите артистов, своих же, омских. Они выступят для вас с удовольствием. И будет праздник большой. Праздник. Вы будете танцевать, вы будете счастливы и радостны, а они отблагодарят вас своим талантом. И вы вспомните, что жизнь не кончилась, что девушкам надо дарить цветы, провожать их до дома. Это красиво и достойно. Вы вспомните, что такое танцевать, смеяться, подпевать, быть радостным, что человек рожден для счастья, а не для того, чтобы слушать круглые сутки кошмары и вранье по телевизору. И умирать от скуки и ужаса, деградируя. Если погибнут искусство и культура, погибнет человечество. Без живой музыки вам будет очень грустно, как без любви и солнца. Поэтому после того, как кончится карантин, пригласите артистов.